свои 3 года Пёся стал очень ленивым котом. Это его достижение. Ну совсем тушка, а не кот. И расшевелить эту тушку та еще задачка. На это способна вкусняшка, либо желудковый чай. Да-да, потому что там немного валерьянки. Но он от нее становится просто монстром. Агрессивный, нервный, мне это совсем не нравится. Поэтому я решила выбрать игрушку с кошачьей мятой, чтобы хоть как-то расшевелить этого пушистого бездельника. Взяла вот такую вот игрушку от Гигви с кошачьей мятой. Она мягкая, еще и похожа на мышку, как настоящая. Ну вот другое дело. Уже развеселился, уже расшевелился. Правда, конечно, он зажигается очень медленно, но прогресс есть. А тут еще и Марсик не выдержал, прискакал. Марсик-то у нас очень любопытный и игривый кот. Но вы не забывайте подписываться на канал и посмотрим, что же будет дальше.